Господа, всем доброго времени. Вопросы и ответы. Скажите, что у вас клокочет, допустим, на пятнашке, на 99-й, на двенашке, да на любой машине ладовского семейства это может клокотать. А это клокочет у нас вот эти места. Наварил шайбу сейчас. Я знаю, что здесь у меня недовар кое-где. В принципе, тут нам это не надо. Нам надо, чтобы просто здесь было отверстие круглое и шайба. То есть мы наглядно видим, здесь у нас уже шайба подготовлена. У нас здесь, соответственно, и отверстие. Просто кошмар какое, мягко говоря. Как мы видим, здесь отверстие у нас уже не круглое, а оно у нас уже овальное. Естественно, бублик тут уже вообще не алё. Как говорится, берем шайбу. Вот шайба подготовленная. Фасочка с оцинкованной шайбы снята сверху. Будет вот так ложиться. С боков тоже снято. Цинковое покрытие снизу можно не снимать. Не снимите покрытие, не приварится ничего. Вообще ничего не приварится. Все отвалится. Шайба М18. Размер ее. Вот такая шайба. 18 миллиметров. Используется. Она идеально подходит под резиновый бублик от SS20. Это не бублики у меня, но это верхушки. Внутренний бублик там. У меня еще он не до конца пока что сделано. Сейчас немножко остынет. Вот бублик у нас получается, который у нас стучит вот так вот в стакане. Стойку можно опустить, можно делать кому как удобно. Пришлось опустить, потому что нагревается очень сильно место. И как итог, ничего хорошего. Вот так это все смотрится. Вот смотрите. Стараюсь вам показать. Все довольно-таки просто. Шайба лечится. Но в дальнейшем неизвестно, чем уже лечиться будет.